там находится Горловка, в той стороне. Там стоят, я не знаю, как они командуют без. Там есть иноватые. Там кто стоит, я не знаю. За нами стоит батальон Восток. ТНР. Ну и как вы с ними? Пока перемирие. Ну так, пока никто ни в кого тут не стреляет. Что секундочка Изначально то есть контакт организовался я за должен... то, что местные жители пожаловались на то, что в этом районе орудуют мародеры, где заходят не мои бойцы, не его. Вот квартира, ну мы решили, то, есть, то есть, мне был данный его телефон, да? я его набрал, и решили, что по ночам его солдаты будут контролировать территорию. Ну, на подходе порядка до 100 метров до моих позиций, чтобы мы не открывали по ним, Ну, в принципе, весь контакт. Четыре дня назад у меня звонит, он что э, с ним, можно сказать, с нейтральной позиции или с моей стороны по нему ведется... Но не важно, не мои подразделения сказал, что он это подозревает, но он также подозревает о том, что оттуда же может быть открыт огонь по мне. Поэтому как бы для... ну чтобы я принял меры, чтобы это не посчиталось. Что будет третья будет. Да, отсюда я наводы, нормально. Алло. А перцы новые у вас? Конечно, и портянки нульцы, я живу в гляньте Нульцы, еще ни разу не носил. Полгода. Если будет, привозить. Я же весной, как нас призвали, каждому по портянке выделили. Ну Большинство носят носки. Вот и все. Всех, у кого были портянки, я старался собрать. Ну потому что, блин, удобнее, во-первых. А во-вторых, что. А наш под впитывает. Абсолютно правильно по сохраняет сохраняют тепло лучше, чем носки однозначно, на Лучше сидит в перцах. Так должно быть. Иначе. Ничего то там. Скоро начнется холод. Вот это моя квартира 381, она... Я... Буду...